Представьте, орды монгольских воинов мчатся по степям, сея смерть, а их секретное оружие не мечи, а бургер. 13 век. Чингисхан и всадники в вечных набегах. Голод – главный враг. Нет времени на костры, мясо портится, армия слабеет. Поворот. Хитрецы кладут сырое мясо под седло, скачут, трение и пот, готовят его, едят на скаку или жарят на щите. Вау, этот татарский стейк стал предком гамбургера. Без него нет империи, нет твоего Биг Мака. Сегодня котики в шортс готовят бургеры, эхо кровавых завоеваний. Попробуй сам, но без коня. Подпишись на Easy Kitchen Cat. Мяу.